Алина! Иду. И здесь я могу спокойно пройти, не цепляя никаких тумб, никаких там стен, зеркал. Зеркало у меня здесь большое, комфортное, даже я могу себя полный рост посмотреть. За счет того, что здесь мы сделали перегородку раздвижную, которая вот нашу комнату, гостиную, соответственно, отделяет, у нас зона столовая находится не в проходе, она находится, когда вот у нас перегородка, неважно, закрыта или открыта, она как будто в общем пространстве. Свет льется в зону и коридора, и кухни. Также здесь, конечно, мы немножко больше использовали пространство для своей деятельности. Получается, в приветственной такой зоне мы установили большой вместительный шкаф, где можно спрятать всю верхнюю одежду, всю обувь. Но это еще не все. Здесь мы тоже приняли свое участие. И вот здесь у нас поместился большой вместительный вот такой вот шкаф со столешницей, которая дает нам большую обзорность. Поэтому обращайтесь, подписывайтесь, пишите нашим ребятам, которые всегда смогут вам помочь и проконсультировать и ответить на любые вопросы.